Здравствуйте, друзья! Всем благодать, всем мира от Господа. Меня зовут Олеся, я служитель миссии Слово Божье, проповедую Слово Божье людям, приглашаю их стать частью онлайн-церкви. Знаете, многим людям, когда мы проповедуем, мы выскакиваем у них в соцсетях, и мы всегда говорим людям: напишите, подпишитесь, приглашайте Бога в своей жизни. И часто люди говорят «нет». Но вопрос не к вам. Кому вы говорите «нет»? Иисус четко говорит: «Я стучу у двери и жду, кто мне откроет». Вы сказали «нет» не мне, но Иисусу. Кто такой Иисус? Иисус — это церковь. На земле вы не сможете встретиться с Иисусом наяву, но вы встретитесь обязательно с Его детьми, с Его посланниками, с Его ангелами, с Его церковью. Поэтому, друзья, я вас приглашаю подписываться на наш телеграм-канал Салтаненко. Если вы нуждаетесь в духовном общении и молитве, напишите мне. Я с радостью послужу вам и помогу вам стать частью живой онлайн-церкви. Пусть Бог благословит и сохранит вас.